У нас стал большой вопрос. Делать здесь ремонт совсем-совсем э, или сделать ремонт э, косметический в части там, плитку, там, по, где, где нужно поправить, поменять и так дальше, привести его в хороший вид, с э, адаптацией его в первую очередь под людей с ограниченными возможностями физическими, под инвалидов. Мы придем к тому, что мы в конечном итоге сделаем. Я думаю, входную группу в любом случае нужно менять, двери, э, вход да, нужно менять. Да. Если меняем вторую входную группу, мы в любом случае подойдем к э, э, турникетам, да, которые тоже, надо, ну, тоже кото, которые нужно поменять. Это то, то по большому да, счету, да, о чем да, вы сказали. Да, Соответственно, нужно привести в божеский вид саму станцию с одной и с другой стороны, имеется в виду два, два входа. Путевые стены тоже нужно менять, потому что они уже не, не в таком. Я не знаю, насколько нужно менять и лезть к этим колоннам, которые, в принципе, пока не вызывают какого-то какого там покрасить, побелить, если там я не понимаю, почему там течет, сделать какую-то, посмотреть сверху, там же сверху переход гидроизоляцию, вот и, и вот, вот в принципе, наверное, весь этот объем работ, который нужно сделать. У нас по итогу сегодняшнего совещания должен выйти протокол с конкретными датами, с конкретными решениями. То, что касается, то, что касается метрополитена, недельный недельный срок, дать предварительную оценку стоимости и объема работ для того, чтобы мы могли э -э, э, инициировать потом либо изменения к бюджетной части, либо либо какими-то другими вещами. Вы должны понимать, мы, мы же не делаем какой-то отдель, один отдельно взятый узел. То есть она у нас как-то должна либо, либо гармонично быть, мы должны быть настроены на все станции, либо мы говорим, исходим из позиции, что у нас каждая станция будет отдельная, индивидуальная, совсем не похожая друг на друга. С ассоциацией инвалидов посмотреть и с ними про про проговорить. То есть то, что касается для людей с ограниченным зрением, однозначно везде, потому что они более мобильны. Да, тактильные стрички, световая вот эта э, желтые габариты, полосы линии габариты. габариты вот, да. Что касается уже подъемников непосредственно самих, это должно быть э, ну, минимальное достаточное количество. У нас через неделю должны появиться все проектные решения по всем этим вещам. С приблизительной сметой решения, э, это протоколе сегодня должно быть записано, с приблизительной сметой, э, которые нужно будет предусмотреть на выполнение этих видов работ по всем заказчикам. Но, на самом деле, цены есть инспекция. Мы сегодня провели выездную рабочую нараду по проведению до по порядку такого великого пересадочного узла, как станция метро Ви всі за нами такі, що ходили, бачите, що тут є багато робіт, які потребують і великих капіталовкладень, якщо ми говоримо про станцію метрополітена, наприклад, про ремонт доріг, а також багато робіт, які потребують просто прийняття рішень для того, щоб очистити територію відносин. Няти поні вічня, якщо це потрібно по перенесенні в інші місця, вони є на сьогоднішній день голова району. Говорить, що така робота на сьогоднішній день йдеться. для того, щоб зробити цей пересадочний вузол максимально зручним, максимально зрозумілим для тих людей, які користуються. Електричкою з однієї сторони, метрополітеном з іншої сторони і наземним транспортом, який під'їжджає як з по проспекту перемоги, так і безпосередньо з вулиці Святошинської, з вулиці Це не буде проєкт, це буде обсяг робіт. Тут в одних, по різних, -різних виконавцях робіт, по різних балансоутримувачам, тут є і різні обсяги робіт. І нам потрібно зрозуміти черговість виконання цих робіт. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про заміну зупинкових комплексів, то для того, щоб замінити зупинкові комплекси, потрібно як мінімум прибрати ці незаконні малі архітектурні форми, які тут зараз знаходяться, привести в благоустрій, привести в порядок безпосередні про проїзну провідну частину. Будемо старатися цієї роботи максимально завершити до кінця цього року.